Доброго дня. Доброго дня. — Там ми знімаємо відео для бізнесу і рекламуємо свою продукцію. От ми займаємося піце, роли, суші, доставочка. А може розповісти, чим ви займаєтесь? От ви, Я бачу, у вас дуже багато канцтоварів, книжок, щось таке. Цінне, люди побачать, будуть до я вас заходити. Знаю, вже знають. Серйозно, от я не знаю. У мене двоє дітей, але я не знаю, знаю що у вас ти... тут є. Ну, от коли то одразу знаю. Там вони мене вже смішливо. і знайдете. І одразу вже знайдете. Я з 97 го року працюю, мені вже ні реклама, нічого не треба. Серйозно, у вас дуже багато клієнтів, так? Так. Да. Серйозно. Достатньо. Ага, ні, ну просто кажу, у мене вже дві школярки, але я от не знаю, де от а у вас. Чем вы отличаетесь от других магазинов? У вас очень много выборов. Что я люблю свою работу. Да? И все. Вот. тоже классно. Что ни вы... реклама мне ни ничего совершенно не надо. Я люблю свою работу, я ценю каждого клиента, который обращается Но ну, а это книжки именно для школы продают, не для только приватных уроков? Не только. Учебно-методическая литература, любая, юридическая, все, что вас интересует. Я привожу под заказ. Сейчас на сегодняшний день очень сложно угу. содержать весь ассортимент, который я держала раньше. У меня раньше шесть магазинов было. А что важно? Меньше клиентов? Финансово? Финансово? Ну, то, тогда меньше, все равно покупают меньше, не, ну, В том плане, если раньше приходили все шесть э, Атласов, покупали mm -hmm. Атласов, вот сколько предметов, есть там география, история, всемирка. Да. То есть на сегодняшний день ценовая политика. И все в люди вариант, себе наверное, не могут, да? люди не могут себе позволить все купить. Только ну, какую-то тетрадь, какой-то там на более важный каждого предмет, кто акцентирует внимание на каком. Не, ну а цифровизация, может быть, тоже, да, заважает, например, вашему бизнесу? То есть что все, зараз уже там в Google нашел себе информацию и все. Ну, это да, ушло. Часть клиентов однозначно ушло. Uh -huh. То, что раньше было клиентов больше, мало того, что цены были совершенно другие, это однозначно. И продажи уменьшились. Это, это на всех повлияло, не только на меня. Ну, хотя все равно, магия книжок, это магия книжок, да? Они по-иншему, если ну, ты... Ну, да. Людям, когда надо, он мужчина пришел и нашел, и везде обыскался, и все равно сказали ему только ко мне. Да? И нашел. А какого у вас адреса? Чкалова 2, здесь. Чекалова 2. Ну тоді бажаю вам побільше клієнтів, щоб приходили саме за живими книжками. Ну і візитівочку. Вдруг захочеться піцу смачненьку чи ролів японських. Ні, роли люблю. Сама Не, ролу люблю. Вот. У нас, нас справжні японці готують. де ви готові. Ми тут на пограничний. Привіз двох японців з Токіо готують тут піцу. Ой, роли. Все гарного вам дня. Да, гарного дня.